Да, я. Я вам звонила, не редактору. Ну, не знаю, с кем разговаривали. Ну, звонили, да, разговаривали да. мы с вами. Ну, так что? Так вы меня оставите ну, газету? Нет, не оставлю. Это мы будем в суд а, подавать. А на вас, Хорошо, подавайте. Да. А это... А, я так боюсь, что почти вся дрожу. Нет, И да как? Это ваше дней дело. пойду куплю газету? Это ваше Конкретно что? Смотрите. Здесь написано. Газета «Детей не стверживает, что ремонт дори на за петремки вы отрожде. Да, да. А я там ствержено? А там у газете написано. В у вас это... есть газета? Да, да. Принесите, можно? Давайте. Нет, про... я проедем. не могу. Я не могу. У вас есть газета? Если вы с детинца, да, то с детинца. потому что у меня. Там написано, что депутат городского совета Василий Белогура. Нет, не городского совета, а депутат. А не помню как. Василий Белогура, но, вот он стоит. Там от Рожченко написано точно. Нет, извините, там написано, я дословно вам цитирую, там написано, что депутат городского совета Василий Белогура за, свернулся с запытом. За зверненням Свернулся с запытом. Что там е, от Рожченко, то там есть. Ту газету я отдала тому человеку, который писал. Поняли? Нет, вы можете Она, кому не... угодно отдавать, но вы изложили неправильную информацию. Что вы хотите от меня контилент? Что неправильно сделано здесь, расскажите. Вы хотите подать у суд? Подавайте. Нет, так что не неправильно? неправильно сделано? идите туда. Идемте, покажите. покажите. Я не пойду никуда. Вы по газете проверяйте. Вот Хорошо проверяю. Все сделано. Вон. Все дороги сделано. Дороги нету. Хорошо, не нравится, что сделано. Где, дорог... дороги, нет. где нету? дороги нету. Ну вы видите, вон я асфальт, Асфальт положен, подождите. Где асфальт вот. положен? Вы под тем подъездом были? Конечно. Мы Look, ехали. Там положено. Магазин. Тротуар там положено. Вот, да? посмотрим. Магазин? Да не пойду Какой я, готов? я иду по дороге. Мне работать надо. Я не могу идти магазин, останавливаться. Магазин коммерческое учреждение. Это не магазин. Вот я вам показываю наш кусок. Хорошо. Сейчас, я мы, вам посмотрим. Не Сейчас мы все посмотрим. Раз, во-вторых, в дорогу положена плохо. Очень плохо. Два. Бордюры он там а не положил. Плохо, положились. почему? Почему вы определяете, что плохо? Потому что приедете весной и посмотрите. Но чем вы Нет, сейчас, а почему а... вы сейчас определяетесь? Какое-то заключение, что вы плохо? Вы не кричите, я качество кричите дороги тоже. знаю. Я вам говорю, придете а и посмотрите. А вот а эту смолу еле уговорили швы замазать, там вообще не замазано. Вот где лежит куча теплосети, там вообще не положен бордюр по тротуарной остановке. по, по Ой, тротуар... куча теплосети это что значит? Ну, вон теплосеть рыла, я вам показываю. Вот, а куча земли. Да, да. Это теплосеть рыла, и тут было все. Теперь встаньте вот так. Нет, Ваш подождите, шлепой. теплосеть рыло? почему вы <с> не обратились? Ну, хорошо. Теплосеть сказала, будет делать. Кстати, должно было и про теплосеть написано. Встаньте вот так вот ровненько. Да. Видите, вот, вот такое углубление. Видите? Не вижу. Да, ну, значит, у вас плохое зрение. Вот там, где теплосеть рыла, там дорога вот так сделана, канавой. Значит, она просила. Извините. Как она просила? Ей только две недели. А что будет до весны? Извините, скажите, а где вы работаете? Третья. Где вы работаете? Какая разница? Ну, кто вы специалист? Адвокат. Адвокат? Адвокат. Да. Теперь третья. Подойдите под каждый бордюр. Под каждый бордюр. Я возвращаться не буду, у меня времени нет. Нигде нет вот такой канавки, вот тут чуть-чуть сделано и все. Нигде вода будет литься, особенно под четвертым подъездом, по третьим. Вода будет литься Смотрите, оттуда. Смотрите, женщина, подождите. Вода будет. Я, я буду... вам за качество дороги я говорю, понял, а понял. не за газеты. Я уже услышал. И будет литься вода? Будет литься вся сюда за бордюр? Как Это... она будет за бордюр литься, если у него высота 10 сантиметров? Это здесь, а вот туда вы пойдете и посмотрите. И туда пойду посмотрю. Так. Там высота бордюра 7 сантиметров дальше, как дальше, минимум. Второе. Да. Вот я стою прямо вот так, чтобы мне возвращаться. Видите? Вот положен тротуар за вторым подъездом. Бордюра нету. Вот сюда нету. Целая дорога. Что еще вам показать? Вы а. стали сказать, что там теплосеть рует, женщина. Вот вы сами себе. Теплосеть, где противове... я вам и скажу. Будет, они не закончили давайте. еще работы. Почему вы не Они уже чего? закончили. Как они закончили? Они дали земле, чтобы земля улаживалась. Сейчас мы Это... посмотрим. Инженер мне так ответил. Теперь... Мало ли, что он вам ответил. Вон колесо, где лежит. Там кинули недоделанные уборщицы, разровняли. Еле-еле и то не Если сейчас переписать каждую эту. А теперь дальше. Почему? Причем отрошенка к вашему подъезду. Где мы писали о том, что отроченко ваш Там написано, что, э, что? Э, э, дословно, не могу сказать, ну, что за пом слаживались люди на деньги и да. Э, да. Э, там даже... про ваш дом было написано, что в вашем доме, в вашем подъезде складывались люди и брали там написано, деньги. Там сфотографирована наша дорога и статья была посвящена моему дому, просто текстильщиков 11 они назвали, но фотография наша. Я понял. Скажите, как вас зовут еще? Александра Федоровна. А фамилия? Шага. Шага. Да. Александр Федоровна.